Мы не верим в судьбу. Потому что судьба — это полная противоположность свободы. Это будет война. Что мне с ними делать? Примите нас обоих. Вдвоем мы будем полезней. Обратного пути не будет. У нас почти получилось. Теперь это ваша семья. Остерегайся своего друга. Он может тебя подставить. Только так ты сможешь спастись. Опасный город.